поверь, продолжается книга за краем пустого листа. Это несложно, всегда возвращаются птицы в родные места. Я немного робею, я медленный воздух ловлю. Я вернусь к тебе, слышишь? Я вернусь, потому что люблю. Я вернусь позаранку, я в окно загляну удивленным подранком, пережившим весну. Не бросайся навстречу, спи от зла защищен человек, человече.